Вот сегодня мне требуется средство от простуженности, от боли в горле, от соднения в горле. Вот видите, да? Полстакана молока и полстакана минеральной воды. Вот так. Ну и там чайная ложка меда плавает. Сейчас я вот это вот разогрею до состояния хорошо теплое. То есть питье должно быть теплое, не горячее, иначе мед свои свойства потеряет.